Алюминиевые перегородки – это современные и практичные решения для вашего офиса. А сейчас покажу наш объект. На данном объекте мы реализовали перегородку из 3 створок, установили матовое стекло, специально его закалили, потому что рядом находятся 2 двери. При открывании каждой ручка может спокойно удариться и разбить стекло. В целях предотвращения мы его закалили. Установили перегородку раздвижную, то есть у нас одна створка будет подвижная, а 2 другие створки сидят очень крепко на полу, что их уже никуда не получится двинуть. А как происходит монтаж такой перегородки, мы покажем в следующем видео.